Ну хотя тоже как метроизм. А чему выбрано самое вот це я э, слышь? Почему самая, я тут присутни Криня, э, Мау и Тау? Куча. Хоча... А, да. Это идея, э, концепция пронесения света знаний. Вот ему невежество для развития и также еще идея того, что он как бы с собой, пронизывая, поддерживая, очищает и вдохновляет реальность. Туда эти идеи вложены, образно говоря. Ну да, дымщины мая коренья там вот сау если там тьма не бежит. Сау с этим тоже все хорошо. Потому что сау сюда входит, но не в звуковом, а в нумерологическом плане. Ну если переводить числа имени Митра, то сау туда тоже входит. И, и право может быть Нет, право не входит. Прав подразумевается как квинтэссенция сау, мау и тау. <laughs> ну хотя с другой стороны, как бы, оно должно подразумеваться как общее целое. Добра, а так чему они себя кровью поливали? -то? Ну потому что пошла уже деградация. Вместо водой у них это заменилось на кровь. Больше того, уже <laughs> просто какие -то психологические. Ну да, ну это сейчас э, тоже ты какой-то, наверное, не тот метроизм э, цитируешь, потому что э, были э, снова там в поздние времена, метроизм раскололся на ряд учений, и э, официально исторически зафиксированы факты, как метроисты упрекали христианам за то, что те символический кровь пьют. Если метроисты при этом, ну по крайней мере, того культа сами еще кровью поливались, как-то это бы звучало нехорошо. Так что, очевидно, там тоже... Ну, да, там же был какой-то глюк какого-то, типа, там, не князя, но какого-то высокопосадовца. Ну, какого-то патриарха там, что-то. Отрезал голову дитине, там, что-то такое ему надо было отрезать. вот Эти ступени посвящения для, для чего и чему и чему так ну приховано все? И Ну чему... потому что вообще э, в Риме э, царствовал как бы э, юпитерианский культ, культ конкретно э, Велеса, который которым как бы пытались заменить Всевышнего и которого пытались э, сунуть ну типа вот везде там Юпитер Юпитер это питающий отец это вот ну главный короче говоря и э, жена у него Юнона вечно прекрасная там все такое э, митроизм существовал на полуофициальных э, правах потому что с одной стороны э, римляне э, были относительно так толерантными с другой стороны, римская религиозная доктрина гласила так, что человек может исповедовать любую систему взглядов, любое вероучение, но изначально он также должен исповедовать официальную государственную религию. И получается, что... Они не вдавались в идею того, что метроизм выше, что метроизм чище. Хотя да, вот если ты уже говоришь, что там кровью мазались, причем были версии, когда там и младенцев убивали своих и так дальше. То есть да, такие не только ты вычислил, как бы они и общеизвестны, такие деградационные версии метроизма, но изначально на самых ранних этапах. Когда митраизм существовал в Римской империи, он не хотел идти под государственную религию. Митраизм предпочитали вести как бы на добровольных основах, там подальше от глаз руководства. Ну и плюс там тоже пошли разные глюки, конечно, уже позже. Изначально там все посвящения были только в контексте астрологии и системы верства Окрама а позднее, то есть это даже вот, э, я не знаю, снова где ты читал, но лучше читать конкретно по э, справочникам э, ученых, а не по статьям каким-то таким коротким. Где ты читал это все? Там в интернете. Вот, ну поэтому библиотека Грушевского тебя счет. Ты знаешь, где она? На Преображенской улице. Туда, туда. Пересыпскому мосту в сторону, да? Нет. В общем, приведу тебя прямо туда, если... Нет, ну скажи номер. Ну, Преображенская там сколько-то, в общем. Это если как от рынка идти, от привоза идти в сторону Дерибасовской, то чуть раньше, чем, чем пройти полпути, и там вот как раз на углу библиотека. То есть, ну, любой тебе подскажет, как бы. Хорошо. Ще я бачив, такі таки збра... ну, Але там все одно були ці ступені там ворон, там і лев, там ще десь. Ну э, вообще, если с этой стороны, то это получается же еще что, как бы человек переходит из качества в качество, убивает э, бика в себе для начала, как свою э, низменну природу типа чернобога. И идея, что там это значит бык, как такое вот животное, тупое, непонимающее. И дальше там могла возникнуть активная животная природа, могла возникнуть там паразитическая животная природа. И в метроизме, поскольку метроизм использовался для обучения, примитивных народов, то есть классификация сравнение психотипов людей и, соответственно, животных. Так что есть Ну, я еще бачу изображения м, такие митры, что о, человек с головой лева и убитый змеей. Ну да. Как можно прокомментировать это? Ну просто Радакош а змією бы. Прямо таки, ну не просто оканты, а вот, что интересно, что самого низу и туды. На кадуцей тоже схоже. Ну, -то? да, здесь еще такая штука, что в гимнах указано, что вселенское проявление Ра обвивает его форму как э, Имеется в виду, что вот когда он пробок и когда он пускает вверх мысли, то ведь Прамагапатай в это время пускает сполохи, которые входят в структуру яйца и как бы, можно сказать, даже и образуют эту структуру яйца. То есть получается, что Прамагапатай как бы обвивает это яйцо. И позднее при переложении этого на графическую форму и есть то, что получается, допустим, на индийских иконограммах Вишну, на нашей иконограмме Левоглава или на метроистических рельефах. А то, что на четырех, там, в упряжке четырех коней едет, то есть четверка богов Сварги, mm -hmm. так? Ну да. Данная концепция в виде четырех херувимов, даже Егове, ее пытались присобачить. А параллель проводить? И даже потом э, к четырем евангелистам пытались эту концепцию присобачить. А до четырех коней апокалипсиса? Ну, это как-то уже очень отдаленно, потому что э, может э, идея, допустим, в Ведах есть такое, что Смерть в праве, смерть в мудрости. То есть, ну, идея, что разрушаться мир будет на всех уровнях. И вот смерть придет и в таком качестве, и в таком качестве, и в другом. Но это еще не скоро. Очень не скоро. Ну, типа, здесь же половину прожили. Так что еще сотни миллиардов лет до этого дела. Не, ну Земля раньше сгорит, но как бы реальность еще проживет. Без земли. Еще можно пометить, да, да По метроизму можно добавлять очень много. Можно добавлять, что метроизм был и в Индонезии. Метроизм имел огромное распространение. И мы только, возможно, общие вехи наметили о метроизме, они разобрали его. Добре, тоді які зусилля мені потрібно докласти, щоб е, поглибити свої знання про мітраїзм? Вичитати справочники, вичитати міфи народу міра, двохтомник Токарєва, вичитати другі справочники по іранському і римському культам мітри. Так как ведический митроизм, он сейчас э, ну, практически неизвестен. А индийский митроизм — это э, уже форма язычества. Поэтому остается иранский и римский. Где-то так? Что, Яговку разбирать будем или что? Mm -hmm. Да, ну, с Еговой в принципе, Можем Иисуса поразбирать. Беч. Ну, давай. Так, ну, сколько а к... там Років тому відбулося оце його бажання стати Всевишнім. В смислі? Ну, не, не Єзуса, а його. Коли він оце відділився зі своїм штатом. Давненько. У нас він завелося 8 тисяч років тому. Тобто приблизно разом з Сарагас. Ну, чуть раніше. Чуть раніше? Так. Да. Більше того. Самаель. Уже после того, как Еговку изгнали с высшей мерности, Самаэль летал на гиперборею и смотрел, как там живут аревычи. И по образу именно жизни аревычей они творили свой Эдем. То есть исходя из этого, Самаэль не мог летать 19 тысяч лет назад, не мог летать 15 тысяч лет назад, так как тогда уже гиперборея затонула. Ну, как-то также не уверен, что речь идет о 25 тысячах лет назад, так как тогда уже на гиперборее климат очень сильно ухудшился, и садов не было. А в текстах указано, что Самаэль был именно в садах гиперборейских. А сады на Гипербореи были 34 и больше тысяч лет назад. То есть, соответственно, как бы... И предполагать падение Еговки меньше чем 34 тысячи лет считаю невозможным. Так как еще какое-то время должно было пройти, чтобы они там тераформировали Эдем. А это дело не одного года, и это дело столетий и тысячелетий. То есть им, как? им надо было сначала просто туда прилететь, потом составить план, построить какие-то сооружения под куполом и начать реформацию. На это вообще могли уйти сотни а, тысяч лет. Так что так? А, б -б -б -б, я до чего пытаюсь до того, чтобы хоть как то парахват что тащи. Я зазвоню парахват Иоанну. Ведь чего варто рахувать, не підкажеш? Ну ты не Ян для начала, а я не Иисус, так что, так что нам остается как бы это э... ну да, ну вот отец мой дал ему властвовать над этим миром до семи дней, что суть семь эпох. ну и далее э, расшифровка Тут есть, а почему? Ты не пробовал вести под руку? Ну, получается, что здесь вопрос, а что мы обозначаем эпохой для начала? Обозначаем доли или обозначаем до доли? Или обозначаем четверо доли? Ну вот комментарий Ария Радослава. Ну, это мой комментарий это есть, я знаю свой комментарий. Ну он может выявиться на. А что именно? Что именно ты имеешь? В виду? Ну, один такой день равен трем оборотам Солнца вокруг центра галактики. Ну это да, но это другое. Понимаешь, что а, э, комментарий, он достаточно гипотетический, и комментарий поставлен то, что, вероятнее всего, оно таким является. Однако в тексте ну просто эпоха. И все. Так же. Ж. Ну а что пояснение и так далее? Пояснение есть, пояснение как максимально наиболее э, с вероятностью более 95% э, соответственно. Так сколько это выходит? Э, выходит то, что э, все-таки есть ведические пророчества, так же ж? Тобто, т.е. это имеется в и то самое, что Э, за вики ария и в учениях сагаста? Все-таки э, я хочу склонить твою мысль к той идее, э, что тайная книга Иоанна и ее переводы, комментарии и разъяснения, оно сделано, чтобы в первую очередь показать э, ведические корни некоторых христианских концепций и показать, как эти ведические корни вероятнее, вероятнее всего соотносятся с самими ведами. А однако есть конкретно сами веды. И тайная книга Иоанна, хоть и является э, очень таким древним, очень таким важным источником, э, однако саму тайную книгу Иоанна, перед тем, как она была записана, есть... Э, две вероятности. Первая вероятность, что ее записывал сам Иоанн, однако в ряде более поздних списков такое впечатление, что со слов Иоанна все-таки это записывается. Значит, тогда под диктовку или на память. То есть кто-то из учеников Иоанна полностью от себя писал или же переписывал. Кроме того, тайная книга Иоанна не дошла в своем изначальном варианте, а дошли ее списки. И этих списков там тоже целый ряд. Есть каркасонский список, есть ватиканский список, есть венгерский список. И они имеют, как сказать, такую особенность, что иногда бывает, что в каком-то из этих списков чего-то не хватает. Или в другом варианте бывает, что что-то чуть-чуть не так дается, как в остальных осматриваемых списках. Исходя из этого, соответственно, я и те люди, с которыми я советовался, вот когда мы составляли тайную книгу Иоанна, мы как бы еще несколько реконструкционный подход применили. Ты там это читал, наверное, так же? Ж? Ну, читал, читал. Ну, есть, что, да, там там... заканчивается, цей список, кладается той, а там в взносках, а там так, ну я... Вот, то есть. Да, да. До... И Раян правее, слава благословлял на это дело. И как бы я никоим образом не хочу сказать, что там ее не надо читать или как-то так. Но в первую очередь этот текст ознакомительный для того, чтобы христианам показать ведические корни христианства. Однако, если что касается самих пророчеств, то есть конкретно физические пророчества. И больше того, вот даже, допустим, представим, Еговку сейчас вот все убирают боги, и что дальше? Вообще, я бы и сам не против Еговки свернуть шею, допустим, при вселюдно, или ногами его затоптать. А ну, это ну, еще птиданный Ну, если бы появился, допустим. Но вопрос даже не в Еговке. Еговка — ничтожество. Еговка заслуживает показательного какого-то издевательства, ну вот чисто как бандит, как ничтожество такое. Вопрос в первую очередь в сознаниях людей. И вопрос в том, что многие люди не хотят думать, не хотят развиваться, не хотят осознавать, не хотят искать какие-то новые или даже хорошо забытые старые оптимальные варианты осуществлять свои действия, а идут просто по той колее, которую им заранее уже кто-то выдал. К примеру, вот там, одна из новых знакомых в Киеве мне выдала такую фразу, что она верит во все религии, то есть типа ее религия это все религии сразу она во все верит и она считает что она разводила единорогов во Франции пару столетий назад вот поэтому она во все верит в розовых в синих пони там еще что-то я вижу уже по тебе как это как тест в интернете и сказал, что она пару столетий назад рассветила единорогов или что? Откуда такие светить? Ну, она так считает. Или явилась. Ну, я не хочу как бы ее конфиденциальные разные штуки разглашать. Хорошо. Однако суть в том, что вот у нее есть такое впечатление, что. То есть она как бы говорит, что она верит во все и сразу. Но на самом деле верить во все и сразу вообще невозможно. Потому что если она верит одновременно в христианство, то ей значит нужно воспринимать, что ислам это ересь, а, там, буддизм это ересь, а, там, ведическая традиция, это язычество, но ну, если она верит в христианство, если же она не воспринимает христианство как единоверную штуковину, значит она уже не верит в христианство по определению самой христианской религии. Если она верит в ислам, то, соответственно, ей нужно ходить джихадом на всех неверных, так сказать. Ну Сагас прекрасно про это сказал про учеников многих вчителей, которые не являются последовниками. Ну да, но проблема в том, что она не провела эту аналогию, она не провела идею, она не довела мысль дальше. То есть она вот схватила вот современное вот это представление о том, что все религии хороши, все религии там верны, просто Бог он где-то дальше там высоко, а вот люди как-то так по-своему говорили, ну в каждой религии что-то есть, ну как бы и не что-то есть, а в результате и ничего нет. Вот она эту концепцию схватила в сознание, поместила и дальше не пытается разобраться, а что ж там на самом деле. Потому что если бы пыталась, то а, сразу бы уже было бы много чего интересного. А она могла бы, сознание у нее молодое, качественное и так далее. Но вот люди не хотят думать. Их там чуть ли не заставлять в каких-то случаях надо, чтобы они думали. Ну так, так добро с Еговой не найважливейше, але просто тоже говорится про это разделение, яке я скажу, и яке ты саме зустрічається и в авестийских, ну, як бы, в авестийской традиции. В традиции там другое. В традиция традиции еще, чтобы правильно осознавать авестийскую традицию, тебе нужно а, внимательно там смотреться. Это авестийская традиция или это манихейская традиция? Ага. А, да, потому что авестийская традиция именно Зороастризм, учение заратуштры это почитание Ахура Мазда, то есть Всевышнего Единого Правителя Миров, и понимание, что он один, неповторим, всесовершенен, вседостоин, всемогущ. И у него есть два сына-антагониста — Спентамайнию и Ангроманию. ну, Белобох и Чернобох. И вот эти Спентамайнию и Ангроманию постоянно воюют, постоянно что-то там делают. И Ахура Мазда их успокаивает и поддерживает баланс мироздания. Это так гласит зарастризм. Но манихейство гласит следующее, что вот изначально Ахура Мазда создал свой вот как бы совершенный мир, вот как он должен быть. Но потом появился его злой близнец Ангромайнию, и на каждое достойное творение Ахура -Мазды сделал какое-то недостойное творение, а какие-то творения исказил и так далее и тому подобное. И якобы с тех пор Ангромайнию и Ахура Мазда борются и никак не могут, никто из них никак не может другого прибить. Но якобы все-таки потом Ахура соберется с силами и прибьет этого Ангромайнию. Там. И все. И будет все хорошо, и все счастливо заживут в раю. Ну, где-то так. Угу. А Саушьянт с какой вырастает? Изначально все-таки старше зарастрийская традиция. И э, Саушьянт или Саушантарь, тот же самый ведический, э, ну, оно просто повторено, что вот такой вот э, там придет рано или поздно. Ну, в зороастризме он еще один. Это уже там потом стало их три,